Вы спрашиваете, где большой человек? Вот он. Вот большой человек. Вот он. Ну ладно, мне сказали, помигали. Смотрите кто. Смотрите кто. Все спрашивают, где же он? А ты видишь, что делает? Где же он? Сейчас будет капать. Капает. А что это, вода? Помпа, да? Не, ну помпа яма не нужна, можно и А поменять. там до помпы ж надо, чтобы эти вот все трубочки, понял, которые гнилые у меня. чтобы А, ну да, да, не точиться. Это да. надо за тебе. Ты песок везешь? Да. С пешком. Я А у тебя здесь борт был? Не было, сделали. А я смотрю, у тебя борт, думаю, у тебя борта не было. Сделали. Ты подкрасился немножко, да? Ну это уже давно, но я помою потихоньку. Так, болты. Ну такие себе. Че откручивали? На траверсу нужны такие болты. Они чуть длиннее, чем карданные. Здесь более-менее. Ну, по резьбу прогнать еще пойду. Я он походу, наверное, и попрогонял. Потому что тут мечик, плашка. Отсюда ж крабы откручивал. Эти на 30 горит не идут ни хрена. Надо нагреть. Потому что так не пойдут. Ух, а тут болты вообще красавцы, да? Болты вообще красавцы. Там снял этот переднюю с торсионами. Тебе спецодежда. Нет, это Данина, блядь, я сейчас боком мусорская. Спецодежда. Это нормально, надо сейчас переодеваться, редуктор дособировать как-то. Танюху полдня покатал. Теперь надо работать. Всего ты с ним. Ага, то я Только видел. один пополам лопнул. Даже лопнул, да? Ни хрена себе. Я понял. Ну мать его так. Жека, две иньяна, чтобы он не курил эту дрянь. Двигай, явно. Так он мне так каждый день двигает, блядь. Сейчас попьем йогурта. Черныця жлаки. И будем дальше работать. Будем. Приехал посмотреть что-то. Так он и так поднятый. Подожди, я не блокировки чуть реже грюкает. А ну заглуши. Скорости даже. Жень, Да. Не лазьте под КамАЗом.
надо было сцепление выжимать. Да, ничего не надо было. А ну, в нейтралку сделай. У тебя ось откручена с одной стороны. Видишь? Ось откручена с одной стороны, надо гайку тянуть. И все? Грязь ты ж сам вот эту отколупывал, да? Ничего я не открылся. Ничего? Как было, так и было. Ты ж не рвал, блядь, нигде по багну не ездил, блядь. Так оно ж не от этого, оно ж от времени просто. Если ты даже не знаешь, сколько шой, когда он менялся, делался. Вал сделал, надо забирать сегодня уже. Ну да, стучит что-то. Ну да, здесь. Нужно ехать сдаваться. Хуй его знает. Никогда не сидите вот так под машиной. Счастливый обладатель сюрприза. А это что? А? А что это как? Надо ничем власти, блядь. Ступица выработана диски. А? Выработка где-то на ступице. Диск один больше, меньше насаживается. Беда. Блокировку включил. Ну да, на блокировке звук поменьше. Звук поменьше, да? Нагрузка меньше и... Ну что, съездил. Что я скажу, не знаю. Что-то стучит, хрен снимает надо. Сейчас надо собрать шестеренку, кучу. Поперемывал все, попередавал. Так и не дойдем сегодня до нее. А, кстати, вал же надо ехать забирать. Повезло, вал остался в номинале. Ну, говорит, грязи было капец. Говорит, повышкрябывал все, почистил, помыл. Короче, поеду, заберу вал, покажу. Собрал редуктор там почти, там осталось топора поставить, загнуть такой. Воды набрал, сейчас поеду за валом, посмотрим на вал, как он выглядеть у нас будет. Вот, короче, вал. Полирнул здесь. Полирнул. Заглушки новые. Положил, короче. Ну, я забивал. Вал в таком состоянии, номинальный, пацаны. Так что с валом фартануло конкретно. Это 90-й год, да, или что это написано, что ли? Все в размерах. Новый день, отвез вал. Сейчас промеряют его на биение, проверят. И потом позвонит, скажет, ну и почистит, и все. Сейчас посмотрим, что там еще съездим. Ян говорит, тоже хочет выйти вышел на работу, там что-то крутит. Я сказал, там крабы откручивать.
И переднюю. Ну, что-то крутить. Хочет, пусть крутит. Короче, поедем еще посмотрим там. Спасибо. Ты заходи. Если что,